Всем привет, мои дорогие друзья! Вы на канале I'm Тимур, и я вам буду показывать, как делать кораблик из листа бумаги. Он у меня розовый, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, и давайте-ка начнем. Начинать мы будем с этого, что мы складываем вот так вот лист пополам, чтобы у нас получилось вот так вот. Вот. Потом мы складываем еще раз. Вот. И его вот так вот. Вот. Потом мы складываем вот так вот. По две стороны каждую. Вот так вот делаем. Хоп. Ладно. Вот. И хоп. Чтобы у нас получилось вот так вот. Потом мы вот выделяем одну из вот этих полосочек и вот сюда вот ее. И потом ее, короче, я вам сейчас покажу. Потом мы ее прищупиваем вот сюда вот. Вот. И также сделаем с другой. Вот с этой. Вот так вот делаем. И складываем также. В следующем видео вам покажу, как делать самолетик. Потом мы открываем вот эту. И вот видите вот эти две, вот эти, штучки. И мы их должны сгнуть. Так вот берем. И потом их сгинаем. Вот, чтобы у нас получилось сейчас вот так вот. И также с другой стороны сейчас я сделаю и вам покажу. И вот так вот, чтобы было, вот так вот с двух сторон. И потом мы это соединяем. Вот. Что получилось вот так вот. Блин, у меня там маленький, конечно, косячок, но ничего страшного. Вот. И мы ее вот так вот. Вот я вам покажу. Вот берем, вот, и вот так вот разгинаем. И сплющиваем. Потом вот так вот берем ее и загинаем. Вот так вот. И еще с одной стороны загинаем. И вот, чтобы у нас получилось вот так вот. Потом мы вот берем за две части. И вот так вот тоже до конца. Вот так вот. И вот видите, сейчас мы поправим. Вот видите, вот эти две части вот. И мы их вот так вот раскрываем. И у нас получается прелестненький кораблик. Сейчас-ка его и поправим. Вот. Сейчас. И вот такой вот корабль у нас, вот. Такой вот кораблик у нас получился. Вот, что ж, надеюсь, вам понравился мой ролик. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока.